Дмитрий, здравствуйте. Расскажите про ваши дома. Почему выбрали именно такой камин? Здравствуйте, меня зовут Дмитрий Егоров. Мы строим такие необычные современные дома в стиле A-Frame. Вот и сегодня хотим вам рассказать, почему мы выбрали такой камин. В чем его особенность? Камин производства компании Astov, модель R1. Если мне память не изменяет, отличительная особенность ее – это подача воздуха извне. Почему это важно? В наших домах, как правило, используется принудительная вытяжная вентиляция. Вот, и если не использовать камин с такой функцией, то воздух может просто-напросто пойти из дымохода внутрь помещения. Просто вентиляция его начнет перетягивать в какой-то определенный момент. Именно поэтому наш взор упал именно на эту модель. А также она достаточно современная, необычная, с выгнутым стеклом и правильная геометрическая форма, что очень к лицу вот такому дому. Пойдемте посмотрим ближе. Подача воздуха у нас идет через вот эту ножку. Вот там идет воздуховод, который располагается под домом. Вот и таким образом спрятано в этой ножке. Также задача была поставить камин на вот такое стекло, потому что мне очень нравится, как смотрится металл. Вот. Но самая большая проблема была в том, что в этом стекле вырезать отверстие. Это оказалась не очень простая задача. Стекла много, а отверстий нет. Вот, но в итоге вместе с Марией, Печи Гести, эту задачу решили. Вот, установили камин. Камин у нас получается, насколько я понимаю, верхнего горения, то есть у него он запаливается сверху, и воздух у него вот так подается. Вот выгнутое стекло, вот такое трехмерное, вот которое обычно в европейских каминах ставится. И вот такой в цвет графитовый дымоход, окрашенный на производстве. Монотруба, и сверху переход уже на сэндвич. Все это производство компании Теплов и Сухов. Вот такие окрашенные дымоходы с производства. Вот также можно показать, как мы проходили дымоходом чердак. Пойдемте дальше. Итак, мы с вами на третьем этаже, вот, на котором у нас располагается вот такая лаунж-зона, лофт. Впоследствии здесь будет еще 4 мансардных окна. А здесь у нас сэндвич-труба. Это уже для безопасности здесь идет. То есть она не горячая, хотя снизу открытый огонь. И вот такие проходные места, они у нас были запроектированы еще на стадии изготовления дома. То есть мы выбрали камин, поняли, где он пойдет. И для этих мест уже были сформированы отверстия. Вот впоследствии бравые монтажники Печи Гести, соответственно, специальными негорючими материалами вот все это место изолировали. Вот, в стандартных решениях нет для такого угла крыши проходных элементов, поэтому они были заказаны по спецзаявке, по спецзаданию. Да, то есть сформированы все размеры. Видите, здесь такие овалы необычные. По этому домику у нас было все запроектировано изначально еще несколько лет назад, когда были доступны доставки европейские. Вот, и мебель планировалась вся из Икеи. Но когда мы подошли ближе к строительству, выяснилось, что многие позиции исчезли из ассортимента. Вот, например, у нас была европейская печка испанского производства, но, к сожалению, на данный момент заказать ее уже оказалось невозможным. Поэтому Мария помогла, выбрала наиболее подходящий вариант из нынешнего ассортимента. Это оказалась печь-камин компании Astov. Очень подходящая по дизайну, такой же правильной геометрической формы и очень красивая.